Спешат часы неведомо куда, листают дни, как книгу без труда, и с каждым шагом стрелки жизнь короче. Но почему-то бесконечные ночи, а за окошком катится луна, и темнота полна воспоминаний, когда лежишь, ворочаясь без сна, и не поймешь, час поздний или ранний. Воспоминания размотать клубок, все перепуталось, так память копит. Ах, если б стук часов внезапно смолк, и время замерло, и не торопит. Ну, это вот долг по судьбе. Так встали звезды на момент рождения, и гороскоп готов в черновике. Это эпиграф. Тропой судьбы идешь всегда вперед. Всегда идешь вперед. И падают листки календаря не только осенью, а круглый год. И не исправить то, что прожил зря. И не продлить тот день, где победил. Так шаг за шагом, день за днем вперед. Пусть где-то нет над пропастью перил, а где легко жизнь ускоряет ход. Уходит в никуда, мелькая дни. Идти все тяжелее к концу тропы. Живи, как жил, да не может сочтены. Но ничего, не клянчи у судьбы. И еще одно. Сейчас. Какое счастье, зимний лес, лыжня, и как движению радуется тело, и тянут еле лапы, чтобы обнять, но не успели, мимо пролетело. Вдоль просеки все ели до небес, передо мной охотно расступались, попала в сказку, в Берендеев лес. И день, и жизнь ведь только начинались. Угу. Все. Спасибо. Коротко.